Всем привет! С вами я, Алина Васякова. И сегодня я буду снимать новогодний DIY. Да? Как можно украсить комнату, да? Коварь можно украсить просто. Видите? Вот тут вот межурум. Да? Вот. Но как, какие подарки можно наклеить, да? Можно просто себе сделать обычный шар. Возьмите обычный шарик и рисуйте. Сейчас уже год обезьянки, поэтому не обезьянка. Вот. Дальше, если у вас есть маленькая елочка, можно поставить ее на столик. Вот такая вот. Можно надеть ободки всякие новогодние такие. Вот. У меня сейчас такой на голове. Ободок тоже красиво смотрится. И можно надеть типа оленя, да? Вот. Ушки вот так вот и носик, и будет как будто вальница. Да? И можно подарить киндер подарки. Вот. Такие киндер подарки, типа э, все ёлки лежат обычными новогодними игрушками. Но я тоже решаю. Но в этом году я хотела попробовать на